хотел я вам рассказать такую речь. Я сам по адукації історик, і я займаюся додатково, это называется, у університеті це назвали додаткові історичні дисципліни. Это нумизматика, это филателия, это все у меня вельми давно, и я збираю некоторые речи, которые связаны так само с нашими историческими подеями. Вот. И тому я тут так само расскажу вам про то, что гэта гістарычная падзея, як яна адлюстроўвалася. Я перехожу уже так поступово, без перапынкаў пераходжу на тое, што намалёвана на гэтых штуках. Это тое, што у меня там есть троху калекцыі, і я бачыў гэта ўсё, трымаў гэта ўсё в руках. Вот. Марочки, монетки, которые выдавались, признаюсь сумленно, что они выдавались не до гэтага юбилея, но не до юбилея сёлетняга, а выдавались до попереднего юбилея, когда было ровно 500 годов. Вот, тому стрыкни там, Дима, коли ласочка, что-нибудь. Вот. У 2014 году, ровно до 100-годия битвы под Воршей. 500. Да, до 500-годия битвы под Воршей. У Беларусь так само не вырашила отзначить гэту дату. И выпустили монеты, на якіх нема надпису про битву под Воршей, але есть надпись, что они узгадывают Константина Цикостуся Острожского, гетмана, того человека, який вел гэту все наше войско на супрацьрасійскі навал. Они выпустили вот такие монеты у Беларуси. Гэта монета срэбная, накладом 1500 особников всего. Але была монета номиналом 1 рубель, она была медно-никелевая, так само малым накладом 5000 особников. Для Беларуси это такие наклады, это звычайно они невялікія робятся, потому что основный покупник на самом деле это не Беларусь. Большасць таких вот монет, они больше идут на запад, идут в Украину, идут у Литву сюды, и они распродаются больше по всем свете, чем распродаются по Беларуси. А против этого, этой монеточки чуть не далее, была выведена вот такая штука. Поштовые марки, присвяченные Костусю Острожскому, так само. И они у Беларуси продавались на поште, и они продавались на отдельных этих самых на выставах разных. Так само накладом для Беларуси 5000 особников всего, так само невеликим. Зараз в Беларуси это не купишь. Одразу скажу, что можно купить только у коллекционеров. Монету еще можно купить в Беларуси, а вот этот блочек поштовый его не купить в Беларуси. Вот. Это коли казать про то, як Беларусь ушановывала Острожского и битву. Мы можем стрыкать далее. Зараз вы ведаете, что это такое, господар. Это на камне оно адлюстроўваецца, там, где битва под Воршей была, на крапивне, на камне есть такая, не знаю, медальон это можно назвать, да? И она по мерам, по-моему, такая невеличкая. Это когда мы кажем про Костуся Островского и память в Беларуси про эту битву, что можно зараз зауважить. Далее можно. Вот, а Украина зробила вот такие монеты, где показано Польша, Литва, Беларусь, Украина, 4 країни у вигляді мечей, і вони, ті, хто удзельнічав у гэтай битве, и она вельми пригожая штука. Самая простая монетка была номиналом 5 гривен, але была монета 50 гривен серебряная, ну и 100 гривен была золотая монета. Вот, украинцы
у гэтым кантэксце вельмі добра яны узгадалі пра, так скажем, агульную памяць тых падзей, які былі 50 год тому. Можна там далей? Ой, почекайте. Ну можна, да. Да, там вось яшчэ украінцы узгадалі ўвесь княжскі род астрожскіх. Тут есть і наш Кастусь Астрожскі, ну і іншыя прадстаўнікі гэтага рода, якія ва ўкраіне, як кажуць, чцімы в Украіне, так скажем. Яны узгадваюцца ў дакументах, узгадваюцца ў нейкіх паперах, узгадваюцца ў нейкіх рэчах. Вось ёсць такі лычок. Дарэчы, яго... Гэта, ой, я не помню. Гэта астрожская, нейкая астрожская, да, это... Вось, калі цікава, потом мне напишите, я тебе скину, што гэта, больш падрабязна пра... Скажешь, Фёдора няма? Ну да. А вот ёсць у іх там такая штука была. Можно далей. Вось гэтыя монеты, вось гэта срэбная, а это золотая монета. Яны вот яны такія прям, ну, як у нас кажуць, нумізматычная каштоўнасць. Вось, яны гэтыя рэчы прям распаўсюджваюцца. Вось гэта монета золотая, яна каштуе зараз там в районе 3000 евро. Вось, але все-таки її можна, ще можна набити. При малих накладах там до 5000 штук її можна набити. Вось, так що ось ці монети можна втрикати далі. Константина Острожского так само згадали в 14 году тут в Литве. Ось такой ось пригожей монеткой срэбной. Гэта монета номиналом 20 евро. Вось, и она такая... Все кажут, что тут нема номинала, тут нема ничего не написано. 50 литров. 50 литров. Еще литы, да? Ну вы же 50 литы, литров. да. Ну, а потом они переробили в 20 евро ее. Вось, так что вот она такая срэбная монета. Я ее в руках вот эту не тримал ніколи. Ось, я її не бачив, ну, потримати, поглядіти, що там зроблю. Я її в руках не тримав, але в Білорусі вона коштувала на нумізматичному ринку каля $200 вона коштувала. Ось, ну, це сребра, как бы, ну, для сребра это при малым накладе это не так уже и дорого. Вот, что еще зробили у Литве? Да, у Литве, так? Вот какой предложение зробили. Это якраз был год перехода на евро, и они зробили вот такую поштовую марку. Прихожусь этой марки было тем, что они выдавали ее просто на великую марку, что где было 50 таких марок, а еще выдали в малую марку, что 8 штук там на аркуши, там Орша, 500 годов, крыжи, мячи, там, ну то есть такая, як пригожусь для адмыслова для этих самых, для филателистов, так скажем. Вот. Что еще? Какие краины? Ще узгадали в эту речь поляки. Але поляки узгадали ее по-іншому, сколько там. Сколько далее покажу. Вот я ничего узгадали. Вы следуете, да? Ну то есть не монетой они узгадали, и не марками. Они узгадали часописом, который в мовном веке. И есть же два часописа такие на белорусской мове. Они внутри были по-белорусски на полову. Часто по-польски, часто по-белорусски артикулу. Вот. Другие, який был часопис, Вадик? Повстание Калиновского посвящено. Да, другие в мовном веке вышел якраз, коли там минулым году якраз до повстання Калиновского, такий зелененький номер, ось, який апошній номер з тих, що продавалися в Варшаві, пішов на аукціон допомогу хлопцям, які воюють у БДК. Пам'ятаєш, Рома, ми тоді ще в Батумі
был аукцион, то робили такие аукционы, ну вот он тогда там продавался на аукционе гэты номер, который вот гэты номер Хоць продавался. скажыце, можа, хто не ведае пра карціну. Раптам. Я вам могу дать слово, скажите. Не, ну а все ведают, что это за картина? Ну, автор невідомий, так? Автор Неведомо, да. Это знакомитая картина «Битва под Горшей», якая зараз находится у Варшавском музее. В Варшавском замку, так скажем, в этом великом музее, который там у них есть. Нет, ну, музей, да. Да, ну музей-замок, так скажем. Вот, там. И Да. национальный. Национальный, да. Ось. И, ну, в принципе, это была, дарэчы, копия у касцёле ў Горшы. Мы калі ездили на вандроўкі, заўсёды заходили. Не знаю, ці яна яшчэ там висіць. Напэўна, висіць, потому что яна трошки схаваная. Вось. І ну, гэта, да, сапраўды карціна невядомага аўтара лічыць, магчыма, з круга Лукаса Кранаха, магчыма, якая з'явілася, ну, фактычна ў той жа, ну, у тое ж стагоддзя, да, пасля бітвы пад Горшай, таму што нашыя, ну, продкі тады гэтую бітву вельмі добра выкарысталі ў такой, як это сказаць, інфармацыйнай кампаніі. Пропагандистской кампании, я бы сказал, да. І яны фактычна, ну, выиграли информационную войну. Вот. Яны, на жаль, не все земли смогли тады отвоевать, Смоленск застався ну, за ими. Але яны, вось, скарыстаўшыся новыми технологиями, можно сказать, с интернетом, ну, я жартую, ну, калі уже пачалося кнігадрукаванне, вы памятаеце, яны друкавалі розныя такие, ну, як литографии, литографии. Якія прославляли битву под Горшей и распаўсюджвали по всей Европе. Ну и, отповедно, в той же самой компании была створена гэтая картина знакомитая, где, дарэчы, Константин Острожский показаны у некальких местах, то есть она динамичная, и она, рассказывая про саму битву, ну так скажем, в динамице, то есть это такая своеасаблівы правобраз, ну, нават пэўнага відэа, не ведаю, як сказаць. Комікс. 3D-комикс такие, 3D-комикс, он разные с разных боков. Ну и, коли казать, да, про память, я пришел, сказали, вот сидишь, там Змитер принес показать нам этот пазл, который зробили недавно, да. Я Змитер, как это, про тебе кажу, вот ты там пазлы принес, вот. Так, я хотел скористатися можливістю і порадити, хто хоче складати базу і любить гэтую справу, у вас можете набути. Да, заодно вот у вас буде нагода знайти усіх трох Острожських, да, і інших керівників битви під Горшей. Да. На жаль, у гэтым годзе на монетах і марках мы гэтую бітву не ўбачылі. На жаль, можа быць пакуль, можа яны выдадуць пасля, но это такое, знаете, бывае выдаюць постфактум. Як у Беларусі выдавалі, напрыклад, паштоўкі пра Каліноўскага, яны яго выдалі не да паўстання, а выдалі проста на дзень народзін Каліноўскага. Тады проста паштоўкі і не ўзгадваючы ні словам пра паўстанне. Ось, магчыма, у гэтым годзе Нацыянальны банк Беларусі вырашыць паглядзець календарь, глядзець, калі там дзень народзін там у Острожскага, давайте до гэтага дня что-нибудь зробім. 11-го день смерти. Ну, там, может быть, там что-нибудь, они могут такое придумать, потому что у Беларуси, я думаю, что в Украине зараз не до этого, ідзе война, и ихная... Я спробовал, я на сайте Национального банка Украины глядел, они сегодня выдали монету до Дня войсковой разведки. Ну, то есть не до 8 вересня у них там. Ну, их войсковая разведка, вышла марка, вышла монета, якраз призначенная 8 вересня, Дню войсковой разведки. Там Есть бригады
названа. Да, Или есть бригада Острожская, причем, украинская. по-моему, на вот две. Там одна великая бригада, одна международная, которая интернациональная, да. интернациональную, Да, там да. лікують, там, где литовцы и поляки, Так, не ведуються, там есть белорусы. Не, есть. В этом интернациональном батальоне есть белорусы, да, ось. Так что дякую за подсказку, да. У меня, в принципе, все. Я так хутенько, как это, отстрелялся, коли есть некие питания.